Скажите, что когда? Пути провод. Открываем 16 раз 20 часов. Будут завершены работы. Опять помпезно. В принципе, мы решению с в сроке не И план по ямочному ремонту. Чтобы кто-то отвечает. План по ямочному ремонту. Владимир Иванович, планируем ямочный ремонт. Значит, с ШРБТ по финансированию есть проблема я думаю, что на май, май месяц у нас средств на ремонт не будет. А те дороги, которые у нас предусмотрено, Миллион четыреста бюджете предусмотрено на проведение ремонтных работ и на поточный ремонт 350 это прогнозы июля месяца. Денег нет, пара, нет, да? Пара... Прогноз есть, но денег нет. Так получается? Ну, так предложение. Может, вот этот поворот с провода на Новый Иванов хоть битым кирпичом заставить. Неужели на это не найдется так пару Давайте дополнительно дам информацию, потому что Я еще один раз поставил вопрос по 5 я был в 26 числа был заместитель службы дорог для Василия Михайловича. Мы еще раз проехали по этой дороге, и в понедельник, это была пятница, точно помню, и в понедельник с фотоотчетом такой доклад получил губернатор. Значит, те же цифры, 18 миллионов на полную реконструкцию, 8 миллионов на э, реконструкцию, капитальный ремонт двух путепроводов. Дорога сегодня имеет статус аварийный. Не знаю, что там работать. Фуры, шли такие. Ну, перекрыть, может быть, есть техническое решение. Значит, я надеюсь то, что эти средства, ну, по крайней мере, мы на них будем претендовать. Я обратился еще раз в письмо Маркович меня попросил написать еще раз письмо. Выделено 18 миллионов -го на область на дорогу. Если мы получим хотя бы 8, ну, это будет серьезное слово благодарности за понимание решения этого от Харькова. От Харькова до Полтавы. Выделены средства. Евро 2012 в Харьковскую область. 66 километров. Валентин Григорьевич сказал на пятницу на селекторной нараде, будет новая дорога, аналогичная окружной дороге Харькова. То есть средства держава подвигает... выделяет Харьков до Полтавы. Это вот несколько районов. Там же сегодня было первое выездное совещание. То есть в области государственного дома средства выделяет, мы свои хотя бы ямочные приходится ремонтировать, но вот так А у тебя гарантии, есть какие-то гарантии по ремонту тех предприятий, которые делали дороги через дамбу, там, да. год они дали гарантию, а что Профессии, произошло? -то? которые мы оформили, мы их оформили. И хочу тоже поблагодарить, как бы там ни было, было три подрядчика, наша коммунальная предприятие ШРБД продемонстрировала.